Что может быть приятнее зимнего вечера у камина? Правильно, это ни с чем не сравнимое счастье домашнего уюта. Зимние вечера приближаются, а о каминах расскажем мы. Они. 10 лет на рынке теплооборудования. Знают все о каминах, печах и дымоходах, о ведущих брендах, нюансах монтажа и важности технического обслуживания. Для счастливчиков с собственными домами подберут камин дровяной, установят и декорируют. В квартиру предложат камин электрический. Он, кстати, выполняет не только декоративные функции, но и может служить дополнительным обогревателем. Есть камины, работающие на газе. А вот биокамин – чудо современного дизайна. Он чрезвычайно прост в установке и удобен в эксплуатации. Его обслуживание сводится исключительно к пополнению уровня биотоплива. Может быть настенным, встраиваемым, отдельно стоящим и даже настольным. После рабочего дня – идеальное решение для релаксации. Специалисты магазина не только подберут вам качественный продукт, но возьмут при необходимости на себя доставку и установку. В наличии огромный выбор котлов и печей из разных материалов для бани и дома от ведущих производителей отрасли. Что приятно, здесь же можно приобрести дымоходы, аксессуары, материалы для монтажа и ремонта отечественных и зарубежных производителей. Компании более 10 лет. Все это время она занимается не просто продажей оборудования, а также проектированием и комплектацией объектов, монтажом оборудования и введением систем в эксплуатацию. Компания 101 КПД. Качественно, профессионально, доступно. Город Дзержинск, улица Петрищева, 12. Телефон в Дзержинске 83 13 355 101. Адрес в интернете 101kpd.ru.